Ой, oh, всем привет! С вами снова Асасин <coughs> Або Саша Курчак И сегодня мы снова поиграем в такую игру, как Асасин Скрит 4. Что там я ее не играл? Я трошки забыл на эти Это Эта шкуна mm -hmm. здесь очень кстати. нічого. Ну, взагалі-то я трошки грав, сняв, але вийшло не вдало. А те, що мені просто стало ліньки. Ну, добре, підемо по завданню. Командор направился в Кінгстон. Ізнімемо этот корабль і последуем за ним. Нет, не будет коваром. Я лишь купец. <клес> Вы можете использовать густые заросы как зоны слежки. В них вы можете спрятаться и незаметно перемещаться. Используйте заросли, чтобы приближаться к своим целям незаметно. Молчать, проклятый пират! Тебя вздернут за твои грехи. Сэр, но я же ни в чем не виновен. Мы встали на якорь, чтобы пополнить запасы провизии. Синяющий. О, бога, все. Все Стоять! Держи их! Я хоть одну причину не убивать тебя. Вся причина а я. Куку. Забирайте все. Ку-ку. я же Ну все, пацанчик ты выпал. Лучше отбой. Чего я так Trouxe que eu aí. Я-то Скажите, сколько? Лежите себе так. Выпишу видок. Я помочу. О, слава Богу. Спаситель. при много благодарен. Но, увы, вот его капитан. Я же в мореходстве профан. Я вполне могу повести его сам. Опа -на. Вы же не скроетесь с моим кораблем. Дункан, ваше имя, друг? Что? Стив, Стив Боннер. Господин Бонов, строго между нами. Я выполняю тайное поучение Его Величества, и мне срочно нужно в Гавану. Нет, Какое это и мой путь в Гавану. Отправимся вместе. Союзники, стало быть. Слава богу, сэр. Поначалу я принял вас за пирата. Правда? Да. У вас особая манера держаться. Сразу видно, вы не шутите. Я струсил. богат на разные события, согласитесь? Ну так, ну карту мы Почему просто а мультикал вот там все не хочет то есть убегать там. Могло Дайте ему. Не находит эту искорку. Я уже его шукал. Это mm -hmm. не нашел. Надеюсь, вы все узоры не А это суициды. Распространенная проблема. Все дальше. Все. Там okay. здесь что было? Еще паруса отдать. Все паруса. Приветствую на борту Дункан. Шкуна скромная, но большего мне не нужно. Ване <связать> требовалось еще дымотать, чтобы рухнуть. Просто нажимаєш V і міняється кількість парусів. S це зменшується кількість парусів. Пойдемо на всіх парусах. Ну я на всіх іду. А тільки що бачу ви... А і іде... D... ну не V, а Wilson. А, а і D це боки повертати, бачите. Я зараз мій персонаж повертаю. Чувствую ветер в волосах! как это бодрить. Да <связь> <что> это <связь> запах могучего океана, крепкий аромат возможностей. <связь> Спустить паруса, ловим ветер. <связь> Правильный настрой, дружище. Ну, так, по карте всегда можно упрыгивать куда поезд. Мы несемся быстрее самого ветра. Да учить мысль, а то ты же сейчас несе, если мы так несемся. Да я знаю це. Матросы весна обеспокоены тем, что в этих водах могут быть пираты. Как думаете, они были правы? Ух ты! Ой. Возможно. Но в основном пираты длинного пролива между Кубой и Испаньой. Убавить лиселя! понятно. Нет. Да. Сам оживленный путь. Давай же. Да, ну все, конечно, я вылезу все остальное. говоря, что нам опасаться пиратов? Корабль невелик, на борту ничего ценного, сахарный тростник, банда, коров, подобные товары. <свят> какой пират в своем уме откажется от бочонка Рома? <свят> я бы тоже <свят> не отказался. Тут Часто, чтобы попробовать уже Ой, честно, я что, не пробовал Редать вообще это. Какую штуку я кром. Оу, никого исходится, что ж не все, китабы популярные. Все. Вы прирожденный моряк. Я успел немало постоять у руля. Два года был матросом на капере. Чрт подери! Вот жизнь достойная мужчины! Столько приключений! Изумительно! Да, странного я видел немало. Виобіщаєшся. Це за голос? Mm. Ну, взагалі, я думаю, на цьому можна вже закінчувати. Mm. Ну добре, підписуємося, ставимо коментарі, ставимо великі пальці вверх. Лоу. Ну, вот, с России. Я сейчас не понял. В норме. Убедимся, что с тобой все нормально. Покрути головой и посмотри на лампу. Сюда. Сюда. пока все хорошо. Вставай. А что пока? Ну, mm -hmm. ты в проекте образец 17. Что за остальное мечтать? Та работает. А работает. Значит, ты работаешь. Ну что, прогуляемся. Вы не кайфу я знаю, за что я взяла на эту работу. Странно, что опыта мало. Это точно для стала... знания. А то эти данные ну, куда поперло. Да? Этому зданию всего полгода. Но Ашсерг Entertainment работает уже несколько лет. С 2010-го. Кстати, mm -hmm. вроде бы пустой паршивого ассасина, да? Mm -hmm. Ну, <coughs> че тоди, че не тоди, напишите мне в, в комментарии, а то я точно не знаю. Знаешь про Liberation? Наш первый проект с технологией анимус. Не подходи. Это было только начало. Поруте. Очень скоро мы начнем распространять коммерческие серверы анимус по всему миру. Я тетку бачу В меню. Только пассивный режим анимус, адаптация истории. Самое интересное. Ну, что прыгать-то не можно? И есть идеальная тема для первого полноценного проекта. Карибские пираты.

это тебе главный инструмент в нашем деле. Коммуникатор. Еще Давай на карта. Клево. Кажется, что у нас тут не очень строго с безопасностью. Просто коммуникатор, это универсальный ключ. Угу. Взломал дверь, и ты все, дверь стеклянная. Ты тут особо их ты и, всё, дивись, -то тут собий, -то и не зломаешь. Снижающий сигнал. И есть контакт с лифтом. Ну, я уже... Кручу, да. Сколько после вас? Нам в студию проекта образец 17. Больше не субботки Надеюсь, вы знаете, он ничего не делает. Делал? Сделал? А, всё. Поехали. Познаешь. Мы появились в на 17 этаж куда пьема. Вперед. Шок! Мы шпой на первом этаже. Это наш босс, Оливье Гарно. Я вас познакомлю. Оливье! Сарабия? Спасибо. Это наш новый сотрудник первый день. Здорово. Бонжур. Какой проект? Образец 17. Рот Эйден, Коннор Эдвард, пират. Тебе за пират, это а брат? <aidérasy> uh -oh. Очень интересно, добро пожаловать. Мелани, можно поговорить у тебя? Обещаю будто многообещающим. Да, только устроить человека. Минут пять. Сейбон? Рад знакомству. Я сподіваюсь, ты гумовую защиту взял с собою. Итак, этаж проекта образец 17. Исследуем память одного очень ценного донора. Дезмон Домайлс. Берем самое интересное из его дома. И я очень надеюсь, что когда-нибудь все это будет Да, папер. Папер, Папер, да. Бубор. Бобрик? Это рабочее место. Найдем. Это рабочее место. Это его рабочее место. Да, А, я пришел. Сохранение. Это недочепа. Чтобы ты можешь что для тебя нечельню и отладчик отладчик да А вот и он твой персональный рабочий анимум прошу садись расслабься и найди что-нибудь интересное если нужны подсказки в анимум загружены обучающие программы разберешься А я зайду позже на абордаж. На абордаж, скажешь, да? Так, ну да, уже я не минус. Вот думаю, на но... Сему уже можно будет закинчить. Если возникнут вопросы по работе в консоли Анимуса, пожалуйста, свяжитесь с руководителем вашего проекта, Мелани Лемей. Мэй. <звучит> все руки, проекта образец 17. Ваш объект Эдвард Джеймс Кенвейл. Дата рождения 10 марта 1697 -го года. Ну, все да? Слонси, Отладка окончена. Показатели в норме. Системы работают. Браво. Ну, думаю, це вже точно можна буде закінчувати. Добре. Коментуємо, ставимо вики-пальці вверх, підписуємося, кличемо друзів на мій канал і взагалі переглядаємо мої відео. То знаєте, думаю, щось переглядів таких умов. Ну, зараз вже хай. Подивляємося. и все, я выключаю. Сейчас, сейчас. Пиши, я а рад не буду. Assassin's Creed Black Flag. Понял, как игра называется? А, хм. Волшебная Гавана. Я тут уже бывал. Неизгладимые впечатления. Доброе, додивляемся. Куба. Ты смерделиц. Какие Карибские пираты? Нет, нет, хочу казаться дружелюбным. Не дай бог снова примут за пирата. Ты на пирата смахуешь, ты на крысу Лера. смахуешь. Преступником вроде вас нужно быть на чеку. ставимо лайки, коментуємо, запрошуємо друзей, друзів на канал і, і все остальне. Англия, і бажано без негативних я коментарів я і, нарвуюсь нарвуюсь і без дизлайків. Знаєш, тут в мене все таке, таке, ну я виправлюся. Ви мені не просто. Не там, напишіть. А я не не Я бы сейчас взгребнул, скажем, пару часов. Я тут собираюсь в один трактир встретиться с купцами. Могу проводить. Ведите же. Вот ассасин. Ну, добро. Всем пока. Надеюсь, вы